Сегодня рассмотрим одну из основных жалоб со стороны уха, горла, носа, который предъявляет наш пациент. Это горловой кашель, который по нашей линии, по причинам связан с постназальным стеканием слизи по носоглотке. Это дает такие диагнозы, как аденоидная вегетация в детской практике от 3 лет до 13-14. Это различного рода синуситы, фронтиты, сфеноидиты, гаймориты. И это аллергическое постназальное стекание слизи. Лечение в основном сводится к закапыванию в нос антисептических капелек, промыванию носа солевыми растворами или сбор процедуры. Самое эффективное – это промывание носа по провидцу, то, что называется в народе кукушечкой. Хорошая санация носоглотки производится за счет тугообразного промывания носа, объемного промывания носа. А если другие причины, связанные с рефлюксной болезнью, когда заброс желудочного сока наверх создает чувство кома, горечи, жжения в горле, наряду с этим и покашливание, долгоиграющие. Для этого направляем к врачам-терапевтам, гастроэнтерологам, чтобы исключить рефлюксную болезнь, повышенную кислотность в желудке, прописать антацидные препараты, соответствующую диету, чтобы успокоить ее. А еще есть причины непосредственно связанные с трахеитами, бронхитами, консультацией терапевта, пульмонолога. Но основная причина со стороны лор-органов – это именно постназальное стекание слизи из аденоидов и различного рода синуситов, которые хорошо лечатся лор-врачами.